Всем привет! В общем, решил записать видео по поводу шума и треска. Шума не от арок колес, а от треска, в общем, в салоне, от светлячков. Сейчас покажу звук. Возможно, кто-то знает, как его лечить. Посоветуйте, пожалуйста. Вернее, не покажу, а дам послушать. Скрипит или вот эта панелька, или вот это. В общем, я не знаю, то ли на уплотнителе, то ли на двухсторонний скотч его вот. Еще вот ручка вот тут скрипит. Вот. Есть хорошая новость. Я наконец-то убрал скрип, который мне мешал. Я вот секунду, я вот сейчас показывал, что скрипит в районе переключения передач, как бы, где по стандарту передачи раньше были. Но оказывается, скрип был совсем не там. Скрип был в районе торпеды, в районе стекла лобового. И мне парни с драйва, вот вы сейчас видите на скринах, написали, что нужно сделать. Да, действительно, я уделил там сколько, минут 10, там открутил дворник, снял, вернее не снял, поднял немножко пластиковую вот эту накладочку, побрызгал ВДшкой, все собрал, вуаля, писк, вот этот скрип ужасный куда-то делся. Вот едем по кочкам. Кроме ударов ничего не слышно. Никакого скрипа. Я 2 года ездил, торпеду вот так ловил, пытался поймать, откуда скрип был. Но, как видим, проблема была не там. Я очень доволен, что у меня этот скрип ужасный ушел. Говорят, что ВДшка может там некоторое время поработает, потом действие возобновится. Ну, потом по мере возникновения проблемы будем решать ее заново. Ну, пока я очень доволен. Никакого скрипа в салоне нет. Это очень клево. Всем спасибо, пока.